Война? Да. Э -э с Российской Федерацией. А с кем война у нас происходит? Такая необъявленная, гибридная, непонятная война. А чему все повторные, для символичных жестов и... Какой символичный? Ну принято решение городского совета. Мы приняли решение, мы за него голосовали. Да, я считаю, что Российская Федерация, ну Российская Федерация, Путин конкретно, он поступил крайне некрасиво, нехорошо и подло по отношению к братскому украинскому народу. Крайне подло. Этого нельзя было делать. Рассорил людей, рассорил родственников. Просто вот на многие годы, может быть десятилетия, действительно оборвали все эти связи. Да. я так я так как вашей интерпретации я не говорил я вам расскажу как была ситуация город разрывался на две части лозунги «Слава Украине! Героям слава!» тогда очень неоднозначно воспринималась общественностью. Очень неоднозначно. Могли вспыхнуть любые там провокации, любые драки, бойни, ну, могла быть кровь. Мы тогда просили, ребята, давайте будем уходить от острых углов. Давайте делать такие вещи, которые не будут вызывать ни у кого сомнения. Давайте искать плюсы а не минусы. Давайте не будем разрывать общество на две части, потому что э, пропаганда, которая приехала с Ростова, работала конкретно на разрыв мариупольского общества. И мы тогда просили, не идите у них на провокации, они хотят этого. Они хотят здесь показать, что тут приехали э, укропы, бандеровцы, что тут приехали каратели, они хотят тут всех убивать, насиловать. И смотрите, используют эти лозунги ну, онупа. упа Не идите на провокации, они просто используют вас.